У нас пятеро, старший брат Давид ему 20, потом я, Эмилия, и мне 17. Дальше идет Захар, ему 9, потом Елизар, ему 6, и Анютки 4. Сзади куча вещей и детей Здесь стекло выбило, здесь, здесь тоже лобовое выбило. Самое Почему? главное, что она это, была на ходу и можно было спастись. Мать, это Господь. Меня зовут Артур Бозаджи, я с Мариуполя. Работал на комбинате имени Лича, по национальности я грек, и Мариуполь является центром греков при Азове. Очень многонациональный город, у нас живут и татары, и греки, и украинцы, и русские, и молдаване, и армяне, и азербайджанцы. Вообще не имеет значения, кто ты по национальности. С мужем мы познакомились в церкви. Господь решил и подарил нам столько детей. Наша семья шумная очень. Для меня это не весело, конечно, но не держусь. Я очень люблю свою церковь. Это моя семья. Проводили служение возле Трамп-театра, который сейчас разрушен. Мы прославляли Бога. Это служение было самое... Самое благословенное для нас. Вначале я был обычным, который раздавал газеты. Потом я стал главным поэтом, а потом я стал главным уже всеми детьми. С каждым годом город наш преображался. Мы любили с моими друзьями на драмтеатре гулять после церкви. Дороги, пирс изменился, площади. В общем, у нас было светлое будущее, так сказать. Наконец-то мы Будем жить по-новому. Я очень люблю свой город. Мне пока что очень трудно принять, что его больше нет. Все перечеркнуто. Я испугалась. Немножко было... Ну, мне мама сказала, что так, да, как в 2014 году будет, там чуть-чуть побомбят и хватит. Ну, у меня было такое чувство, что... Это не как в 2014 году. Снаряды стали падать вокруг дома. Как раз этот снаряд попал в садик, и он был в нашем дворе. И тогда я первый раз увидел пожар. Мы стали и чувствовать эти взрывы, когда тряслись стекла, дом трясся. Я молилась о том, чтобы Бог сберег окна, и мои дети не замерзли. Ничего не страшно, только главное, чтобы их это не коснулось во время взрыва наше окно как будто бы летело на нас. И в этот же момент как будто какая-то рука его поставила это окно на место. Мы жили как по расписанию этих взрывов или атак. Начинаем прятаться, находиться в самом безопасном месте. Начинаем вместе с всей, семьей петь эти псалмы. И, кстати, соседи тоже, она слышно, что все затихают. И вот это они просят всегда в следующий раз вы всегда будете продаж... делать это, потому что это нас утешает. Бегали по подъездам с первого по девятый этаж, и где кто сидит, начинаем с ними молиться и петь песни. Для меня вот шесть дней был ад. Я хотела уехать, но мы слышали случай, что происходило с другими машинами. Коридора не было, машины расстреливали. Мы молились. Вот я хотел услышать голос Божий. Все садись в машину и едь. Мы выезжали под обстрелами. Мы ехали, и стоял прямо танк, и вот дулом он смотрел прямо на нашу машину. И я постоянно молилась. Мои дети молились. Мне Господь говорит, там, где взрывы уже прошли, там уже не будет. Этот сектор накрыт, надо туда ехать на полной скорости мы на полной скорости промчались в тишина И, в общем мы почувствовали что мы же как бы выскочили с этого ада встречались люди которые на машинах они нам помогали как ангелы. из Мариуполя мы выехали 17 марта а из Осипенко мы выехали 27 марта. Наш выезд на территорию Украины бы, был поделен на несколько этапов. Левобережный, Калмиусский, Осипенко по 10 дней. Возникло такое ощущение, что за меня решает свой Господь. Вот тебе бензин, вот тебе есть возможность куда ехать, есть возможность как ехать. И вся эта информация поступала по мере решения предыдущих проблем. Ну, так мы оказались в относительно безопасности. В Мариуполь просто нету его. Школа моя сгорела, взорвали ее. Вообще да, да, половина домов не, нету, и как раз под нами прилетел снаряд. Ничего нет: ни света, ни продуктов в Мариуполе, ни газа. Резко отшвырнуло в каменный век. Работы нет, зелья нет. Все, все потеряно. Мы никогда не будем гулять возле моря. Я хочу увидеться с Иисусом. Все. Как бы для меня жизнь закончилась. Мне тяжело, но... Мечтаю вообще, чтобы Украина победила и больше России нас не трогала. У меня такой сон был, что... И что Украина победила Россию. Такой был сон. Кроме моей семьи, мне еще удалось вывести Семью из трех человек Господь так чудно нас вывел, так нас ведет, и мы и благодарны, что у нас есть уверенность, у нас есть будущее. Это самое главное, чтобы наступил мир. Мир наступит, тогда все решится. Там все наши молитвы сейчас.